Всем привет! В сегодняшнем видео продолжим разработку игры в жанре Survival Horror на Unreal Engine 5.6. В сегодняшнем видео я хочу поработать над системой сохранений. Хочу сделать ее как можно раньше, хотя бы начать, чтобы потом при дальнейшей разработке сразу внедрять все новые функции и механики, точнее не внедрять, а синхронизировать с системой сохранения. Если кому-то нужна база по сохранениям, на канале есть видео, а здесь я прям в подробности вдаваться не буду и просто начну делать. Так, ну в первую очередь нам нужен Game Instance, то есть сохранение будет происходить через него. Кто не знает, Game Instance хранится, создается в начале запуска игры и хранится до тех пор, пока вы не закроете игру. То есть он не уничтожается и не пересоздается при смене уровней. Поэтому это место самое, на мой взгляд, удобное для того, чтобы хранить там данные, которые нужно сохранять и загружать. Так, есть у меня тут папка Save Game, то есть вот он мой Game Instance. То есть я тут делал кое-какую логику, но это, по-моему, еще из видео как раз-таки по сохранению. Ну, в принципе, здесь ничего такого. Тут есть событие Save, то есть, которое принимает в себя параметр slot name, и, соответственно, мы вызываем ноду Save Game to Slot, то есть мы сохраняем какие-то определенные данные в этот слот, который мы подаем. Какие именно данные мы сохраняем? Это переменная типа, который называется Save Game Object, а тип у нас BP Save Game. То есть вот он, есть отдельный класс BP Save Game, то есть здесь хранятся те переменные, которые нужно сохранять и загружать. В нашем случае это, ну, стандартно, как у всех, наверное, это состояние игрока, то есть тут структура, которая хранит в себе данные об игроке. То есть это здоровье, положение его и поворот. И также активные квесты, то есть я в одном из видео работал с квестами. Пусть пока висит тут, потом, когда доберусь, тогда и посмотрим, что там дальше. Так, я начну с того, что я хочу сделать так, чтобы у меня сохранялись предметы на уровне. То есть, чтобы сохранение запоминало, поднял я, например, эту аптечку или нет. Поэтому мы идем в BP Blueprint предмета. В моем случае это BP Master Item. У него есть кое-какая логика. То есть при взаимодействии с ним мы отправляем игроку информацию о самом предмете, то есть имя, role name, да, который мы можем здесь изменять. Вот мой role name, то есть конкретная строчка из конкретной таблицы. Также галочка, можно взаимодействовать или нет, материал переопределить или нет, и количество. То есть все эти предметы, все эти данные мы отправляем игроку при взаимодействии. И теперь нужно еще, вот есть тут уже одна переменная входная ID, то есть мы будем подавать ему ID именно этого предмета. Этот ID будет уникальный, то есть он не должен повторяться, так как если будет повторяться, то будет путаница в системе сохранения. То есть у каждого предмета во всей игре должно быть строго уникальное имя, даже на разных уровнях. Потому что если сделать одно и то же имя, но на разных уровнях будут аптечки с одинаковым именем, то, например, на одном уровне мы ее взяли, при загрузке этого уровня она со сцены исчезнет. Но если мы загрузим другой уровень, да, то если там есть такая же аптечка с таким же именем, то она также исчезнет, даже если мы ее не поднимали. Поэтому имя должно быть строго уникальное. То есть я еще подумаю, как правильно это сделать. То есть несколько способов есть. Самый простой и быстрый есть, но не совсем надежный. Это использовать pathname. То есть это конкретный путь. Он включает в себя... Ну, сейчас посмотрим, что из себя он представляет. Но проблема в том, что если я перемещу его на другой уровень или еще куда-нибудь, то имя его поменяется. И, соответственно, сохранения, в которых он уже есть, будут уже невалидные, да? Так, ну ладно, давайте начнем. Создадим переменную эту. Так и будет называться ID. То есть при взаимодействии с предметом мы будем отправлять ID игроку. Также теперь нужно создать структуру, в которой будут храниться данные о предметах. Поэтому я создаю здесь структуру. Назовем ее Structure Item State. То есть для разных типов предметов, с которыми можем взаимодействовать, объектов, у нас будет отдельная структура. То есть для предметов это будет одна структура, для головоломок другая структура будет, то есть там другие совсем данные будут. А для предметов будет просто, я думаю, что лучше здесь просто пока что одну переменную использовать, это количество.
есть это integer и quantity. То есть если мы будем запоминать, что количество 0, то есть значит этот предмет мы уже подняли. Соответственно, актор будет удаляться в начале игры. Так, теперь в VP-SaveGame нам нужно создать переменную, которая будет называться itemStates. И она у нас будет, так, это у нас будет словарь map. То есть у словаря, если не знаете, есть ключ и значение. То есть ключи это будут у нас названия предметов, а значение именно как раз таки будет наша структура. Structure item state. Вот, то есть будет такой как бы массив ключей, да? Что дальше будем делать? Так, теперь нам нужно в game инстансе, точнее не в game инстансе, а в интерфейсе, вот у нас BPI Save, создать функции set item state. То есть здесь она будет хранить себе входной параметр типа structure item state. И get item state. А здесь входной параметр будет... точнее еще должно быть имя, да? ID. То есть у какого именно параметра, у какого именно предмета задать item state. И здесь тоже будет входной параметр ID. У какого предмета достать параметры. Нет. А выходной будет вот как раз таки наша структура. Так, эти функции мы будем отправлять нашему game-инстансу, поэтому открываем здесь интерфейс. Так, берем, давайте сначала get item state, да? Так, где он у нас? Get item state. То есть мы получаем ID, который нужно найти. Достаем наш SaveGameObject. Достаем из него наш массив карту, словарь, get item states. И ищем у него, если у него значение, которое мы подали в эту функцию. Так, и в getItemState еще давайте булиновую переменную добавим. Так, вот здесь. То есть найден ли ключ. Вот так. Теперь, если найдено, то есть если эта нода нашла в словаре значение с таким ключом. Так, не туда добавил, да? Не сюда, а сюда. То мы будем подавать true и itemState подавать из этой ноды. Если не найдено, то мы подаем просто false. Теперь следующая функция это set item state. Так, set item state. Так, давайте также. Так, мы берем GameObject наш и вызываем ноду add. Вот эту выбираем. То есть что мы добавляем сюда? Мы добавляем... Так. Нет, не сюда. Нам надо достать get сначала переменную get item states, да? А уже в нее вызывать add. Вот, то есть мы задаем новое значение, новый ключ, подаем ID предмета и значение. То есть у game инстанса пока что здесь все. То есть пока можно закрыть. Теперь, что мы будем делать, когда мы взаимодействуем с нашим мастер-айтемом? Мы должны подаем ID игроку. Игрок уже обрабатывает информацию. И давайте идем теперь к нашему игроку. Открываем нашего фауна. Открываем вкладку Graph Interact. То есть вот у меня логика взаимодействия.
То есть тут стандартное мы отправляем сообщение interact актору, объекту, да, получаем информацию о нем и также получаем еще и ID. Она нам нужна будет дальше. То есть дальше мы обращаемся здесь к таблице данных, проверяем, какой тип предмета. То есть если он у нас общий, то мы пытаемся его добавить в общий инвентарь. Вот он SCBP Common Inventory. То есть у него своя логика, то есть там ограниченное количество слотов. Поэтому там идет проверка на то, что есть ли свободные места или есть ли такие же предметы, куда можно увеличить просто количество, да. Если это квестовый предмет, то мы без проблем его добавляем, так как там нет ограничений. Вот. И в конце мы здесь вызываем логику. Мы либо удаляем актор, если мы его полностью подняли, а если мы его полностью не смогли забрать, то мы меняем просто количество quantity у предмета, с которым взаимодействовали. У квестовых предметов всегда он уничтожается, потому что его всегда можно взять. И вот тут нам нужно будет внедрить еще логику, что мы будем отправлять эти данные, определенные данные нашему game-инстансу и вызывать у него setItemState. Так, давайте начнем с квестовых предметов. Здесь попроще, то есть destroy actor пока мы отодвинем пониже. Давайте здесь добавим еще один пин. Так, перетащим. Теперь вызываем наш get game-instance и у него вызываем функцию setItemState. То есть мы обновляем информацию о определенном предмете. То есть перед тем, как удалить актор, ну, можно, конечно, и потом. Главное, что мы эти данные уже получили. То есть вот она из ноды interact, вот ID. Мы получаем ID предмета. И подключаем сюда. А item state мы тут у нас одна единственная будет значение, что пока что, потому что у нас в структуре пока что идет только поднят предмет или нет. А нет, там количество, да? То есть мы просто сюда вот так вот сделаем quantity 0, да, то есть предмет. То есть мы запоминаем, что количество у этого предмета теперь 0. А потом у предмета сделаем логику, что на BeginPlay он будет проверять сохранение, и если там стоит количество 0, то он будет удаляться просто. Вот, все. То есть здесь, в принципе, все очень просто. Так, скопируем эту логику, и теперь идем сюда. Сюда двигаем вниз. Теперь смотрите, то есть тут перед удалением актора мы также вставляем эту логику. То есть если мы его полностью взяли, точнее даже можно до. Итак, давайте вот так вот соединим. То есть мы в любом случае обновляем информацию о количестве этого предмета, да, поэтому давайте немножко левее подвинем эту логику. Вот это все сместим сюда. То есть сначала мы обновляем информацию о предмете, а потом уже решаем, удалять его или нет. ID также подключаем тот же самый ID сюда. Так, давайте это вот так скроем. Вот сюда подключаем наш ID. Давайте вот так это все оформим, чтобы не путаться потом. Так, и количество. То есть у нас уже есть тот вот пин, который идет по количеству, да? То есть мы просто можем сделать это вот так. Давайте чуть-чуть подвинем это все сюда, сюда, это сюда. Так, это давайте тоже... Ой, нет, не так. Это давайте вниз подвинем. Вот так вот это будет у нас выглядеть. То есть сначала обновляем информацию о новом количестве предмета, а потом уже решаем, удалять его или просто отдать ему информацию о новом количестве. То есть тут, в принципе, все. Игрок больше ничего здесь делать и не должен с предметом. И теперь давайте сам мастер item. Так, на begin play. Давайте вешать. Так. Зажатой клавишей P можно щелкать левой кнопкой мыши и вызывается нода begin play. На begin play мы обращаемся к нашему game инстансу. Get game instance и вызываем у него функцию get
item state. То есть мы запрашиваем текущую информацию из объекта сохранения у GameInstance. Подаем наш ID, то есть ID самого предмета. А теперь, если найдено, то есть если функция возвращает true, значит мы нашли запись в этом, в объекте сохранения, и мы теперь проверяем вот эту вот информацию, то есть какое количество. То есть если она равняется нулю, то есть давайте сравнивать, если она, давайте вот так сделаем, если больше нуля, то есть если мы не нашли запись, то мы ничего просто не делаем. Потом проверяем, если нашли запись, какое количество. Если больше нуля, то мы просто обновляем эту переменную. Давайте вот так вот сделаем. Если 0, то, соответственно, мы просто вызываем destroy actor. То есть мы просто удаляем наш предмет. Так, и осталось теперь уникальный ID назначить всем предметам этого класса BB Master Item. То есть пока что я работаю только с этими предметами, которые можно поднять. То есть дальше логику будем расширять. Соответственно, что мы будем делать? На Construction Script. То есть на Construction Script у нас что происходит? Мы по вот этому значению этой переменной rowName мы обращаемся к таблице. Можно даже вот так вот сделать, да? Обращаемся к таблице. Если строчка найдена, мы вытаскиваем из нее static mesh, материал и так далее, да, и назначаем вот этому static mesh. То есть по умолчанию он у нас вообще пустой, да? Ну, давайте посмотрим сейчас. Window, Viewport. Да, то есть по умолчанию он пустой. И теперь на Construction Script давайте я через sequence, наверное, разделю логику. Давайте куда-нибудь сюда вот так подвинем. В первую очередь мы будем назначать ID. То есть мы будем что делать? Мы будем вызывать path, get path project file path или get system path. Давайте пока вот так попробуем. Нет, это не отсюда. Так, давайте вот так вот self вызовем сначала. И отсюда вот get object path string. И будем назначать значение этой переменной. И давайте пока будем выводить его через Spring String, посмотрим, что он там нам выводит. Вот это все. Давайте немножко сдвинем. Вот куда-нибудь сюда. И давайте через Spring String посмотрим, что выводится у нас тут. Так, вот он, какой-то BP Master Item вылез. И ошибка, да, какая-то вылезла. Так, get item state. Что он у нас ищет? У нас не найден... Так. Save game object, да, то есть у нас тут в главном интерфейсе, в GameInstance нам нужно вызвать вот эту ноду. То есть вот эта функция у меня была load. Она у нас пока что автоматически пытается загрузиться из определенного слота. Если она его находит, она загружается. Если не находит, она просто создает пустой save game object. То есть пускай пока она его создает пустой, и смотрим. Так, и еще одна проблема. Так, failed to resolve the table input. Так, это у нас, это, наверное, здесь все-таки лучше убрать, да? Из master item. Так, где наш master item? Давайте пока отсюда вот так убираем. Давайте оставим как было пока. Так, пока что почему-то только у одного предмета только вызывается, да? Game levels. Так. По-моему, что-то не то, потому что не совсем такое имя должно вызываться. Давайте я чуть подольше его отображение оставлю. Давайте вот так 10 секунд поставим, чтобы я успел разглядеть и внимательно прочитать. Что он нам пишет?
Game levels UED-PI 0, level 1, persistent level, BP master item. Так. Угу. Давайте поищем другую ноду. Так. Так, нет, это не та нода. Я помню, что она должна принимать себя, может принимать себя self, то есть актор, да? Так, project file path есть, system path. Давайте попробуем system path вытащить. И посмотрим, что он нам выдаст. Ничего не выдал. Давайте я лучше этот print-string выведу не сюда, а на begin play. Так, здесь пока ничего не хочет он делать. Так, если здесь... Мне смущает, что print-string срабатывает... А, вот уже вот он много раз срабатывает. Все, теперь все правильно. Но есть какие-то где-то странные имена. Ну-ка, давайте еще раз. Persistent level, вот есть. И какой-то UED-PI BP Master Item Z3.0. Странный какой-то, ладно. Хорошо, пускай пока будет так. Так, ну и теперь, как нам это все дело проверить? То есть самый простой способ, пока без системы сохранения, это закинуть какой-нибудь предмет в не persistent уровень, а в какой-то из подуровней, который у нас будет выгружаться и загружаться во время игры. То есть у меня уже есть такая логика, когда я открываю вот эту дверь и прохожу вперед, то есть у меня загружается северный блок под уровень North Wing и выгружается вот этот West Wing. И по логике, теперь если у нас этот предмет будет находиться, давайте мы его попробуем закинуть, а он уже на этом уровне у нас, вот, West Wing, то есть если я его подниму сейчас без системы сохранения, да, потом схожу туда, назад, он у нас должен будет появиться снова. То есть давайте я пока отключу логику, вот эту на Begin Play. И давайте проверим, то есть как работает сейчас пока без этого всего. То есть я поднимаю аптечку, она исчезает. Дальше. Открываем решетку, бежим вперед. То есть дождемся, пока закроется дверь, и у нас произойдет выгрузка того West Wing уровня. Ну, теперь я просто должен вернуться назад. 1, 2, 3, 4. И сейчас у нас аптечка появится снова, да, потому что мы не сохранили эти данные. Теперь давайте подключим Begin Play и проверим это все дело еще раз. То есть теперь я бегу, поднимаю ту аптечку. Вот она у нас появилась в инвентаре, исчезла отсюда. Загружаем северный блок. И теперь идем назад. Аптечка должна... Да, то есть видим, мы ее теперь не видим, она не появляется, потому что в Game Instance хранится Save Game Object, который хранит в себе данные о том, что эту аптечку мы уже подняли, то есть количество у него 0 стоит. А эта аптечка при повторном спауне, то есть при загрузке уровня, она проверяет эти данные. Если там quantity 0 стоит, то она просто удаляется, уничтожается.
Вот. Ну, в целом здесь пока что все. Так, теперь, как нам вызывать эти сохранения, да? Тут, на самом деле, конечно, нужно решить изначально, каким образом будет у нас сохранение в игре происходить. То есть, можно ли сохраниться в любой момент, либо в определенных местах. Нужны ли для этого какие-то предметы, там, да, как в некоторых играх, как в Outlast, там кассеты нужны, да, или как в Резидентах. Я уже не помню, что там, где-то нужно было пленки или еще что-то. Ну, много где, на самом деле, есть такая система. То есть, ну, пока усложнять не будем. Пока что я просто сделаю один единственный слот сохранения. И он будет у нас доступен, то есть из главного меню, когда мы запускаем игру, у нас будет кнопка «Продолжить», да? Она будет брать пока что этот единственный слот. И какая-нибудь кнопка быстрого сохранения. Ну или даже нет, давайте сделаем блупринт, скорее всего, какой-то. Так, давайте я сейчас посмотрю по времени, сколько запись идет. 25. Я сейчас стараюсь слишком длинные видео не делать. То есть, во-первых, это и смотреть кому-то тяжело, и я устаю и начинаю тупить. Вот. Ну, давайте, что успеем, быстренько зайдем в главное меню. То есть у нас тут есть, у меня есть виджет главного меню, UI, так, WBD main меню. То есть вот она, тут есть картинка на фоне, тут есть, так, вот он, и есть виджет switcher, да, то есть он переключается между основным экраном и экраном настроек. То есть точно такой же, как и в меню паузы. Тут уже есть кнопки. Они у нас, это не стандартные кнопки, это WVP button, который я показывал в предыдущих видео. То есть мне сейчас просто достаточно будет создать еще одну такую кнопку. Точнее, даже не начать, пока даже можно не создавать новую, а переименовать ее как продолжить, да? И нет, или давайте все-таки сделаем это как новая игра. Новая игра, то есть она будет у нас всегда начинаться с нуля. И будет еще одна кнопка. Тут будет кнопка продолжить. Вот именно здесь будет происходить загрузка. Так, теперь надо к ней привязать определенную логику, точнее даже переименовать ее. Так, continue, да, назовем ее. Нужно повторить всю логику, которую я делал с определенными кнопками. То есть сначала я все эти кнопки закидываю в массив. То есть я порядок вот так меняю. Этот порядок влияет на навигацию. То есть когда я нажимаю вниз, он ищет следующую кнопку в этом массиве и ей передает фокус, подсветку. Поэтому здесь нужно обязательно сохранять порядок. Так, потом так, вот так вот выровняем. Так, дальше. Теперь на эту кнопку нам нужно добавить, привязать событие, да, отдельное. И тут как раз таки будет логика загрузки. Так, давайте это все дублируем. Вот так. Сюда, сюда. Здесь меняем переменную. Так, перетаскиваем. И здесь создаем новый кастомный ивент. Назовем ее Continue. Здесь мы будем вызывать ноду, точнее будем вызывать наш getDM instance. И у него будем вызывать, отправлять ему сообщение, load message, и подавать определенный слот. То есть дальше будет логика, и когда мы будем выбирать сохранение, давайте пока вот так будем выбирать Quick Save, то есть быстрое сохранение. Соответственно, этой кнопке мы привязываем это событие. Вот, в принципе, загрузка у нас должна будет работать. Ну, надо будет, конечно, еще дописать логику самой загрузки и что именно сохранять. Так, и теперь давайте быстрое сохранение сделаем. То есть, так, как мы будем быстро сохраняться? Давайте пока быстро на какую-нибудь клавишу, да, назначим. То есть я сейчас создам input. Так, где у нас input папка? Так, actions. Создаем здесь новый input. Назовем его IA Quick Save. И добавляем его в наш mapping контекст дефолтный. Создаем новый маппинг. Выбираем ему действие Quick Save. И назначаем ему какую-нибудь клавишу. Так, ну давайте какую клавишу назначим? Давайте назначим клавишу пока что просто... Давайте L.
Английский лот, да? Ну, пока так. Потом еще переделаем. Далее, логикой, наверное, загрузки будет, если мы будем делать виджет, да, загрузки, то есть мы будем вызывать его, например, ну, допустим, да, вот печатная машинка, подошли, нажали, то есть у нас будет меняться input мод, у нас будет ставиться игра на паузу, то есть такая похожая логика у нас уже есть в Play в контроллере, и поэтому я ее там же и продолжу делать. Открываем наш Play в контроллер. Так, здесь я, давайте новый граф создам. Назовем его граф save, то есть чтобы не путаться. При нажатии на эту клавишу, точнее, да, на клавишу быстрого сохранения, мы будем обращаться к нашему game инстансу и вызывать у него ноду события save message. И точно в тот же самый быстрый слот quick save будем его quick save будем сохранять. Так, вот, пока все. И давайте будем через print string вешать, чтобы вот быстрое сохранение произошло. Game saved. Вот так. Так, теперь непосредственно, что будет происходить в game инстансе, когда он будет получать событие save, да? Он просто берет наш game object и сохраняет его в слот, который мы подали сюда. Но предварительно в game object, то есть предметы мы обновляем в этой переменной данные о предметах, когда с ними взаимодействуем, да? Но нам также нужно еще записывать переменные об игроке. Соответственно, при каждом шаге, это нецелесообразно, при каждом шаге обновлять данные в GameObject, да, то есть логично их обновлять один раз при нажатии на кнопку сохранения. То есть с предметами мы делали такую логику, чтобы при нажатии на сохранить мы не проверяли все акторы на уровне, да, и не брали у них информацию. То есть когда происходит, то есть как можно меньше вызовов, если делать, если такую цель преследовать, то лучше делать так. То есть предметы мы обновляем при взаимодействии, а игрока обновляем уже при самом сохранении. То есть предварительно, перед тем, как сохранить игру, мы должны еще и сохранить данные об игроке. То есть мы берем, так, что мы должны? Мы обращаемся к нашему, давайте также через sequence сделать. То есть сначала мы запишем данные об игроке. То есть давайте достаем save game object, get, достаем из него переменную player info и вызываем ноду set members in structure. Вот так, да? То есть какие данные мы будем? Пока что давайте локацию и location и rotation, да, вызывать. Так. Откуда мы будем их брать? Мы будем брать get player character. Вызываем из него get actor transform. Get actor transform. И подключаем location сюда, rotation сюда. То есть мы обновили данные об игроке, о его местонахождении, да? И, кстати, нужно бы еще инвентарь, я думаю, по-хорошему, да, также. Так, давайте посмотрим, у нас какая здесь структура. Structure player, structure player, где она у нас? Player info. И давайте прям добавим сюда вот наш инвентарь. Только не сам компонент, конечно, а переменную, да. То есть давайте посмотрим, где у нас инвентарь здесь. То есть у нас есть вот общие предметы, компонент. Он хранит в себе вот common item slots, массив, да. Типа structure. Так, где? Тип переменной structure common slot info. Так, и где наша теперь структура? Вот. Structure. Common slot info, то есть массив такой будет у нас. И квестовых предметов массив. Так, давайте теперь сюда подписываем common items, quest items. Вот, теперь в нашем BP Save Game Object есть информация, да,
об инвентаре. То есть мы теперь в game инстансе также будем еще вытягивать наши данные о инвентаре игрока. Так, давайте посмотрим у игрока, какие подключены интерфейсы. Если у него уже какой-то интерфейс, получить весь массив. Предметов. Так, это у нас get current control mode. Так. Теперь задача решить, в какой именно интерфейс запихнуть эту новую функцию. Так, и вообще давайте посмотрим, какие здесь интерфейсы у меня подключены. Так, есть flashlight, камера, interaction, squeeze, character. Можно попробовать BPI character, да, сюда поставить. Ну, то есть все, что связано с персонажем. Давайте вытащим get common items. Здесь у нас будет массив этих предметов. И get quest items. Здесь тоже будет выдаваться массив, но уже другой структуры. Quest slot info. Компилируем, сохраняем. Так, теперь у нашего персонажа пропишем эти функции. Так, где они у нас? Вот get common items, то есть мы будем просто брать наш actor компонент с общими предметами. Будем вызывать у него переменную, вытаскивать get common item slots и просто выдавать сообщение в ответ. И точно так же get quest items. Только тут уже отсюда будем доставать get quest item slots и вот сюда. То есть теперь, когда наш интерфейс сохраняет данные в save game object, он параллельно еще дополнительно будет вытаскивать у него, вызывать вот эти get common items. Давайте пока вот так вот сделаем. Это сюда. И это сюда. Так, get common items, get quest items. И, соответственно, подавать эти данные сюда. Common items подключаем сюда, quest items сюда. Вот, в принципе, вот такая вот логика. Как-нибудь вот так вот сделаем. Ну вот, как-то так. То есть, таргет, забыли, вот сюда. Вот, то есть перед тем, как сохранить игру, мы достаем информацию о предметах, о игрока, о его расположении, записываем в GameObject, и потом мы этот GameObject сохраняем в слот, то есть в нашем случае QuickSave. Это при нажатии, напомню, на кнопку L. Давайте попробуем. Будет ли сообщение? Вот, L нажимаем, Game Saved, то есть игра сохраняется. Теперь при загрузке и инициализации давайте пока мы сделаем так. То есть при инициализации давайте мы просто будем создавать наш пустой GameObject. Пока вот так. Вот, то есть чтобы он всегда у нас был. Вот. Вот так пока сделаем. Чтобы просто эта переменная у нас всегда была. Теперь при нажатии на кнопку. Так, где у нас наш виджет? Main меню. То есть при нажатии на кнопку Continue мы вызываем load, slot name, quick save. Ищем. Вот оно наше событие, load, quick save. То есть мы спрашиваем, ищем слот с таким именем. Если он есть, мы загружаем его, достаем из него save game object, записываем в переменную, ставим галочку, выключаем галочку, то есть что это не новая игра. Тут у нас идет обновление квестов, я уже не помню, что мы там делали, ну ладно.
И здесь идет open level. То есть по-хорошему, конечно, в самом сохранении хранить еще и информацию о том, какой именно уровень. Да? Ну, пока что у нас уровень только один, поэтому мы всегда загружаем именно этот уровень. Open level by object reference. Вот. Для чего нам нужна была вот эта переменная из NewGame? То есть это для того, что когда персонаж спавнится, чтобы он знал, если это новая игра, то он спавнится в координатах, где player start, да? Ну, то есть, как обычно, мы загружаем уровень просто. Ну, то есть ничего, никакие проверки делать не надо. Но если игра не новая, то он должен будет достать эту информацию, которую мы записали вот здесь при сохранении, и применить к себе. То есть, в частности, это положение игрока и его инвентарь, да? То есть обновить его инвентарь, виджеты, проверить, есть ли у него фонарик там и так далее. Но пока я этого не сделал, то есть пока что просто инвентарь у нас загружается. Так, ну и, конечно, нужно будет еще вызвать логику обновления виджета, да, то есть, когда если я просто обновлю эти переменные, они у меня обновятся, но сам виджет инвентаря об этом не знает, то есть ему нужно будет принудительно отправить команды, обновить данные об этих вот предметах. Так, что теперь делаем? То есть теперь, так, давайте пока вот это закрываем. Так, game saved, так, main menu. Вот, и теперь также при нажатии на кнопку Start Game, то есть давайте переименуем его в New Game, да? То есть мы вызываем Open Level by Object Reference, то есть просто загружаем уровень и ничего не делаем, да? То есть ничего не загружаем ниоткуда. Так, все, здесь пока что все. Так, BPI Save пока закрываем. Так, структуру пока закрываем. Мастер Item пока. Давайте отсюда тоже это уберем пока что. Player Info. Так, пусть пока висит, чтобы я мог подсмотреть, если что. Так, Save Game пока можно брать сюда подальше. Так, Game Instance. И давайте теперь с нашим игроком разбираться. То есть теперь на Begin Play. Что мы делаем? И это вот здесь надо делать. Begin Play. Если вот так вызвать, то можно к нему быстро переместиться. То есть тут я уже писал какую-то проверку. То есть мы в Game Instance получаем информацию. Так, давайте по умолчанию тогда эта переменная будет равняться true. Да. То есть если мы просто из главного меню нажали новая игра, мы Game Instance не трогаем, эта переменная остается true, и она, значит, мы всегда по умолчанию думаем, что это новая игра. Но если мы вызвали здесь событие lot, то мы загрузились, нашли и ставим галочку New Game False, да? И поэтому, если New Game False у нас идет, то мы должны получить информацию. Так, lot game. То есть вот у нас есть event, graph save lot. То есть я что-то уже делал. Save game. Так, давайте я пока это все поудаляю. Это я, видимо, уже в предыдущих каких-то где-то действиях делал. Давайте я просто все с нуля сделаю. Ну хотя вот уже есть у нас есть. То есть мы вызываем what game, мы обращаемся к game инстансу, получаем ссылку на game object, получаем player info. Наверное, даже не надо будет ничего делать, да? То есть мы сохраняем данные в локальную переменную. Нам даже не надо будет тогда, значит, каждый раз это делать. Точнее, вот здесь прописывать, да? Вот эту логику. То есть мы можем вызывать ее у персонажа и просто вытаскивать из него данные. То есть, смотрите, я уже тут делал, получается. То есть у нас есть переменная player info, то есть та, которая подлежит сохранению. Когда мы загружаем игру, мы вытаскиваем эти данные из GameObject, записываем в переменную и вызываем apply player info. То есть что мы здесь делаем? Записываем, обновляем информацию о здоровье. Так, вызываем set actor location. Вызываем set control rotation. Так, теперь нам надо назначить еще вот эти инвентарь. Так, get common items, точнее даже не get, а set. Set common items. И set quest items. То есть эти данные мы берем из
отсюда, которые получили от Game Instance. Common Items подключаем сюда. А Quest Items подключаем сюда. То есть пока что мы просто обновили переменные. Так. Так, что у нас еще есть? Какие данные? Пока что это все, что мы записали. То есть при загрузке мы вызываем вот это apply player info. Теперь при сохранении у нас тут есть update player info, да, то есть мы берем наоборот обратное действие, да, то есть мы положение записываем, rotation записываем. Так. Угу. Угу. Только, наверное, это через интерфейс лучше сделать, да? Давайте также теперь берем отсюда common inventory, get common quests, common items, get common items, да? И отсюда quest items. Это все подвинем сюда. Так, common items подключаем сюда, quest items сюда, это сюда и вот так вот сюда. Так, то есть это как бы подготовка данных для сохранения, да? То есть и теперь нужно будет просто через интерфейс. Давайте открываем снова наш интерфейс. Какой у нас был? BPI character, по-моему. Да, BPI character. То есть у нас тут есть get common items, get quest items. Так, тогда зачем мы это делали, если у нас можно просто одной функцией это сделать, да? Давайте сделаем одну функцию. Так, get player, как у нас называлось тут? Get player info. Так и назовем, давайте. Get player info. Output будет у нас структура structure player info. И теперь здесь вызываем get player info. И отсюда просто все перетащим сейчас. Так. Сюда скопируем. Сюда вставим. И давайте просто... Ну, давайте так и сделаем. Вот так. И потом просто будем сюда выдавать. То есть теперь GameInstance просто будет отправлять сообщение персонажу. То есть вместо этого сообщения мы сейчас сделаем вот это get player info message. Это все удаляем. Это удаляем. Так. Вызываем это сообщение и полученные данные записываем сюда. Даже не так лучше сделать, а так. Берем set game object и просто назначаем вот set player info. Вот так. Все очень просто здесь. Когда игрок получает эту информацию, эту команду, то есть он берет все текущие данные, записывает их в свою местную переменную и отправляет в виде ответа. Поэтому это можно удалять. Так, apply player info. Так, это у нас идет. Так, это удаляем. Удаляем. Так. Вот при загрузке. При загрузке мы делаем apply player info. То есть мы достаем getGameObject, достаем из него player info, записываем в переменную и вызываем apply player info. Обновляем просто все наши данные. И дальше тут, конечно, будет логика еще одна. И вот этот saveGame пока тоже отсюда удалим. Так. Ну, давайте попробуем скомпилировать сейчас и запуститься, проверить, работает ли у нас все. Только, конечно, нужно будет запустить игру из главного уровня. Так, level, main menu ищем. Так, это не та.
Вот, Level Main меню. То есть давайте я запущусь. Попробую нажать новая игра. То есть просто вот запускается уровень. Допустим, я теперь сейчас подниму пару аптечек. Вот этих, то есть запомнили, да, 3 аптечки тут взяли. Нажимаю L. Игра сохранена. Теперь я выхожу в главное меню. Нажимаю продолжить. Пока ничего не работает. Угу. Пока не хочет. Давайте проверять, что здесь в нашем главном меню. Что происходит. Так, WDP, main меню. Так, назначил ли я ей диспетчер? События привязал ли? Так, continue. Так, привязано. Теперь. Так, мы вызываем load у game инстанса. Ой. Давайте у game инстанса будем print string писать. Давайте пишем print string. Давайте пока так. То есть тут проверим вообще, вызывается ли это событие. То есть я буду нажимать продолжить. Так, событие вызывается. Дальше что идет? То есть он ищет slot name, если находит. Не ту переменную подаем, да? То есть нам надо передавать вот эту переменную. Да? И сюда. Давайте пробовать. Нажимаем продолжить. Вот идет загрузка. То есть загрузка произошла. Уровень загрузился. И теперь у нас игрок должен теперь понять, что игра у нас загружена. То есть он это понимает по переменной из new game, то есть которую мы здесь выключили, поставили new game false. Теперь, когда у нас игрок начинает игру на begin play, то есть мы спрашиваем у game инстанса из new game, да, то есть он выдает эту переменную. То есть если false, значит мы должны вызвать вот это событие load game. Давайте теперь тоже здесь вызывать. Ну да, давайте вызывать теперь print string и напишем game loaded. Game loaded произошел, но есть какая-то проблема с set static mesh. Ладно, пока с этим потом разберемся. То есть мы вызываем вот это событие apply player info. Предварительно save player info мы записали здесь. Так, set actor location. Угу. Так, давайте пока начнем новую игру. Давайте проверим, какие именно данные у нас сохраняются при сохранении. Так, где наш player контроллер? Вот, GI main. Мы здесь вызываем у игрока getPlayerInfo. Так, getPlayerInfo, вот она. То есть он берет текущий control rotation, actor location, сохраняет переменную, отправляет в эту переменную. GameInstance, да, мы забыли вот сюда подсоединить. Вот в чем проблема была. То есть теперь я сейчас нажимаю новая игра. Достану эти 3 аптечки. Раз, два, три. Нажимаю сохранить. Вот, Game Saved. Теперь я выхожу в главное меню. Нажимаю продолжить. Вот я появился ровно в том же месте. Аптечки мелькнули. Но и, конечно же, да, тут нужно будет подумать еще, как это все скрыть. Ну, если вы заметили, у меня тут есть экран загрузки. Это я подключил Common плагин, так, Common Login Screen, что-то такое от Lira. Я достал его из игры Lira от Epic Games. То есть можно просто скопировать оттуда плагин и поставить. Загрузка произошла, аптечки исчезли, но
не появилось, точнее, input мод не поменялся, да, то есть нам нужно будет сразу сейчас это в главном меню исправить, то есть когда нажимаем Continue, либо New Game, да, нам нужно будет назначать input мод. Точнее, это нужно даже делать, ну, можно, в принципе, здесь. Давайте попробуем. Пока просто вот input мод взять. Game only, да? Попробуем так. Проверим, в этом ли проблема. Пока так, давайте. Так, нажимаем play. Нажимаем продолжить. Да, все, game мод, input мод работает. То есть теперь нужно будет просто потом подумать, где именно вызывать этот input мод. Конечно, логично его в player контроллере вызывать при вселении, наверное, в игрока. То есть давайте тогда отсюда это уберем. Откроем наш контроллер. Точнее, уже выберем тот, который у нас на главном уровне. Так, вот он. First Person Player Controller. То есть здесь на событие Event Possessed нужно будет просто сделать вот эту логику. Так, давайте заново сделаем. Input мод Game Only. Давайте теперь открываем снова main меню, запускаем. Нажимаем продолжить. Пока ничего не произошло. Ну, я думаю, с этим разберемся еще. Вот, set input mode game only expects a valid player controller as player controller target. Так, я забыл self подключить. То есть, вроде бы как бы должно быть логично, да? Что если я вызываю, здесь ничего не подаю, то понятное дело, что я пытаюсь к себе обратиться. Но вот почему-то именно в контроллере это так плохо работает. Нажимаем продолжить. Все работает. Аптечки исчезли. То есть вот так работает такая базовая система сохранения. И теперь я просто могу любые данные записывать сюда из мастер айтема, записывать в слот сохранения. Могу любые данные с них вытаскивать. В следующем видео, скорее всего, я это видео уже закончу, а в следующем уже попробую внедрить виджет и, может быть, blueprint создадим какого-то предмета, где нужно будет сохраняться. Вот, а на этом видео все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии, пожелания, замечания и до встречи в следующих видео.